И вот это полести, владелец Полесья, вот этот владелец АТБ Маркета Буткевич, он же пока что он какой богатый, меценат, перед 8 марта пригласил другу, другу реку, амбассадора. Оказывается, у Полесья есть амбассадор друга река. И вот этот же с друга реки Харчишин говорит, я так люблю Полесья. Хочется у него спросить, а до инвестиций Буткевича в Полесье, он был амбассадором этого клуба? Чего не амбассадоры, только там, где ну, пахнет криптовалютой. И я узнал, как Буткевич богатеет. Вот мы с женой не можем полгода купить нормальную капусту в АТБ маркет, от белокочанную. Потому что, ну, больше надо варить с капустой. Или тушить капусту. Или я люблю ее квасить, квашена. У него вот эта капуста обработана формальдегидами. Вот как покойников обрабатывают. Вообще не может. Мне там одна женщина в Телеграме написала, что ей надо погрузить какую-то воду горячую, и еще час держать. Ну, на что она мне такая надо? Вот хочется написать Будкевичу, что схамениться, он же бывший начальник УБОПа э, области, охранником был у Юлии Тимошенко и разбогател. Остановитесь. Нельзя богатеть за счет бедных людей. Прекратите продавать эту капусту, которая убивает людей, как бы люди потом болеют онкологией. Не на правах рекламы, реклама АТБ. Что вы творите? А потом вы, вы этого накормите, этой капустой, нашего гусика, этого сепаратиста. Ходите с ним, с этим жлобом обнимаетесь.